вот сегодня будем играть в недельку. Кстати, вот когда я играл, здесь столько масок не было. Смотрите, и тыква, и какого-то рыбака. И вот снеговик, я помню, собирал, и тыква. Короче, сейчас будем ходить Юджина. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. Главное, чтобы я сегодня либо прошел, На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. либо одно и то же. Вдруг во всей деревне отключили. Я хочу сейчас еще по свалке найти на кирпичик. Какой-то кирпичик должен быть, типа с подсказкой. Отмычка есть. Пока неосторожно. Зараза. Постоянно. Нужно вернуться обратно в камеру. Сейчас вернемся еще целый, блин. Сделаю вид, что ничего не произошло. Сейчас еще хочу комнату посмотреть. Блин, не понял. А ну заткнись! Посмотреть, что в ящике. Вот что ты приперся? Что ты приперся? А? Что ты приперся? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кстати, Вроде все это вижу девятку. Ну там либо 9, либо 0 всегда есть. Сейчас лучше свет посмотрю. Все. А почему, когда он за угол уходит, типа включает ультра режим, но в этом уже не видно? Главное не забывать выключать свет, потому что я всегда на этом проигрываю. Колбасу мы есть не будем. В следующем видео это сделаем. Ничего нету. Там всегда ничего нет. А, я же хотел код посмотреть, точно. Там я видел 9 в конце. Это значит, либо, например, ну, много вариантов, я получился. Я почти угадал, думаю, 909. Так, сейчас, получается, мы находим отмычку. Ой, отмычка, у нас есть отмычка. Это ржавый нож. Потом открываем этот бачок. Там будет ручка вот этого от шкафчика. Ну да. Потом мы берем метлу, там еще что-то. А, нет, сколько. Так, метла есть там, успеем, в принципе. Так, свет выключаем. Сейчас нужно эту штуку проверить. Это той двери с сигнализацией. Так, метла. А что она не открывается, блин? Все. Ключ собираем. Наконец-то свет. А ну заткнись! О, рыбка. Одна из 20. Но мне эта маска пока не нравится. Я думаю, что Погоди-ка. Что-то здесь не так. я не ел там колбасу. Ну, вроде все на месте. Ну давай уходи быстрее, блин. Здесь по 100 лет торчишь. Не сидеть в этой, блин, сарае. Кстати, почему все такие прутики разложены
вот от главной двери вход. Ключ, да, ключ и рыбёха. Да, как топора интересно. Я думаю, шкафчики у нас. Ну, либо может быть ВТ-40, либо главключ от этого. Что это такое? Сейчас, я думаю, главключ будет в решетке от сигнализации. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Все, наконец-то он уходит. 100 лет проверяю. Так, идем за главключом. Да, там главключ. Нет. Да блин, нафиг мне эту ручку. Надо топор собрать. Я не нашел ни рукоятку, ни эту штуку. А где она вообще? Она должна быть в полене, потому что играла я очень давно. Года 3, наверное, 4. А вот водосоль. Смазка, это куда-то сюда, да? Сюда. Сейчас здесь что? Блин. Давай закроем сейчас. Зеленый нет, может спалить. Да, лучше закроем. Так понимаете, что? А вот кирпичик с пасхалкой. Пасхалку. Вот семя лежит от меня. Ничего не понял, но очень интересно. Но я думаю, сейчас на изи пройдем. Главное, чтобы лифт не запустился. Там бывает такое, что не запускается. Так. Отличное место, чтобы спрятаться. Сейчас хочу проверить ящик. Не избавился от всего. А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Да. Вот, придется опять шуметь. Блин, только ушел. Не бесит, что секунд 15 в нашей зоне находится. Что это такое? Это плоть. Я думаю, что прям А ну заткнись! есть еще главключ от сигналки. Так что вот этот главключ, это самый новый предмет, кажется. Вот это Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. в следующем видео Вроде все на месте.
Сейчас отвертка где? Блин, этот. Вообще ничего не делаю. Это все вытащим. Какого черта? Так, давайте сейчас сделаю голос робота. И то 10 минут я это пытался, но у меня все же получилось. Давайте прям до конца ролика. Мне понравилось, я сделаю следующее видео с таким же голосом. Слышите? А ну заткнись! Прикольно. Только меня смущает то, что вентилятор вообще все пошли. Так, опять это Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Сейчас еще не должны пояс ящик буду открывать. Ну или лучше ящик. Ящик лучше. Сейчас чемоданчик открываем, берем веревку, забираем его, идем забирать костюм доктора и проходить игру. Но если получится, конечно, пройти. Блин, мне этот голос эффект вообще не очень нравится. Хотя оставлю, лучше оставлю. Сейчас Моя нога! Какого черта? А ну заткнись!
Заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ты гад! Решил поиграть в прятки! Давай. Стая! А ну, живо открывай дверь! Все, бежим. Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел. Ты сразу вызывай. А можешь не выбраться? Кстати, недоступно. Подало электричество. А ну, живо открывай дверь! Мотор лифта недоступен. Почему? Так, все, вроде включен. Доктор. Да. Хоть бы мы прошли игру. У меня меньше секунды осталось. А как его туда это поставить? Я не понимаю. Вот я не понимаю. Да неси мне. Я сейчас, походу, я вот сейчас сдохну 100%. А куда его тут вставлять надо? Попался! Ладно, всем пока. 290 подписчиков. Делаю нелогичные лайфхаки в метель. Подписывайтесь на канал.